Нер проекту портал кінотеатр ЮЕЙ Всім добрий вечір. Мене звати Яніна Соколова. Дякую, що дивитеся кіно. Джекі Чан у Москві, найвідоміший у світі Китаєць, представив російській столиці свою нову картину. Обладунки Бога, місія, Зодіак». саме так вигадливо, що за формою, що за змістом називається стрічка, у якій буде справжній екшен Джекі Чан традиційно махатиме руками і ногами. Екші ампрітіські сеня. Взагалі, то я непоганий співак. Бачите, коли піду на пенсію, стану співаком. Буду співати разом з ланою річі. Держбюджет знову скоротив витрати на кіновиробництво наступного року на 20 мільйонів гривень. Про це й не тільки. Дивіться далі у новинах. Кіно найбільше не пощастило програмі створення та розповсюдження національних фільмів та центру Довженка, який займається реставрацією картин. Навіть зі скромним бюджетом українське кіно робить успіхи. У лютому короткометражку про матір одиначку покажуть на одному з найпрестижніших світових фестивалів у клермон Феран. До міжнародної програми відібрали стрічку Євгенія Матвієнка. Побачення Цьогоріч фестиваль отримав рекордну кількість заявок понад сім тисяч. Серед восьми десятків короткометражок це єдина конкурсна робота від України, відзнята в рамках проекту Україна Гудбай. Коли дядя Славік подарує мені покогана. Знаєш, я думаю, що дядя Славік до нас більше не прийде. Плани на 2013-й окреслили чиновники для російського кіно. Міністерство культури для кінематографістів підготувало список стратегічно важливих тем. У міністерстві найбільше хочуть бачити історичні фільми. Щоправда, низку російських фільмів на ці теми журнал Форбс назвав комерційними промахами. З 94-го у прокат вийшло понад тисяча російських картин, на які витратили близько 800 мільйонів доларів. А у прокаті вони зібрали майже в п'ять разів менше. До списку фільмів, що провалилися, потрапили майст. І и Маргарита Юрия Кари, Белый тигр Карена Шахназарова та три фільми Микити Михалкова, Сибирский цирюльник та обидві частини стомлених сонцем. Ну, якщо вже Микиті Міхалкову не вдалося створити касове продовження легендарних «Стомлених сонцем, то що вже говорити про інше? Тим не менше, маститі кінопродюсери беруться все частіше і частіше за екранізацію ремейків відомих кінострічок. Що про це думають українці? Дивіться далі, Ремейки не ні в якому порівнянні не йдуть з оригіналом. ті ж сюжети переігрувати по кілька разів, це ні інтересно. Кожний з них це нове произведення. новые актеры. Это довольно-таки интересно. Отношусь к ним очень и очень негативно, потому что я считаю, что старые фильмы – это есть шедевры. А все равно, что как делать копию картины. Вот я думаю, что стоит делать что-то новое. Не удается загнать э, фильмы, сохранив их атмосферу в мейнстрим-формат. Ну, получается неинтересно. А ми не будемо надто категоричними. і Дозволимо собі все ж таки презентувати вам нову стрічку Джентельмени вдачі 2». тимур Бекмамбетов спродюсував цю стрічку, що очевидно заслуговує на певний шанс заробити мільйони Марина Петренко, Гоша Куценко та Сергій Безруков у головних ролях. Про що кіно? Дивіться далі. Я зло і страшний серий волк, як порося, так знаю толк. 40 років минуло від народження цієї історії. На дворі 2012-й, і джентльмени удачі нині мають зовсім інші обличчя. Завідувач дитсадком Трошкін перевтілився в дитячого аніматора Трьошкіна. Роль молодого життєрадісного хіпстера та його двійника бандита Смайлика випала актору Сергію Безрукову. Перекрасили Змітакувати. хипстера, в течение в моде, в течение в стиле жизни, который я как раз узнал на этой картине. Я до этого не знал, что люди, одевающиеся по моде 60-х, 70-х годов. За сюжетом добряк Трешкин мает допомогти следству найти национальный символ Казахстана – обладунок золотого воина. И седая за граты, вдаючи афериста. Еде он не за старым маршрутом в Среднюю Азию. Рога подшибаю, пасть порву, моргал и выколю. Всю жизнь работать на лекарство будешь. Сарделька, сосиска. Рідіска. А у Єгипет. Першим ділом вхожу в камеру і з'являю себе як лічність. Втім, через напружену ситуацію в Каїрі знімальна група туди так і не доїхала. Єгипетські сцени знімали в Ізраїлі, решту в Санкт Петербурзі. Грати серед фальшивого снігу та холоду доводилося в нестерпну спеку. Пітербургі плюс 40, а от тебе ти стоїш… полной экипировки, штаны, валенки, шапка, шарф, пуховик, і тепер засипають снігом. Акторка Марина Петренко у стрічці грає красуню поліцейську. Вона й змушує Трьошкіна допомогти в пошуках. Так у фільмі з'являється нова Любовна лінія. У нас в історії появляється лірична лінія і а там Ви, так, героїна, Ну, Я відповідаю за да. <сум> Зрежисував стрічку Тимур Бекмаметов. Нові пригоди джентльменів удачі з'являться на великих екранах 27 грудня. Росіянка з українським паспортом відкриття російського кінематографу та виконавиця у її з головних ролей в оновлених джентельменах дачі. Марина Петренко, головна героїня програми кіно. Марина Петренко, російська акторка українського походження. 25 років. Народилася у Сімферополі. Опановувала міжнародні відносини у профільному столичному вузі. Потім вчилася в школі студії МХАТ. Її закінчила торік. Кінокар'єра для Петренко почалася у 14 років зі скандального фільму Юрія Іллєнка Молитва за гетьмана Мазепу. П'ять років по тому були епізодичні ролі та зйомки у серіалах. П'ять хвилин до метро, Тетяни День, група щастя, тільки ти та каменська. Зйомки у кіно акторка поєднує із театром. Торік Марині Петренко дісталася. Головна роль у 16-серійному фільмі «20 років без кохання та ремейку Джентльмени удачі. Марина. Добрый вечер. Рад знакомству. Взаимно. Знаете, девушки из Симферополя, которые попадают, да, могу сказать, в обойму талантливейших актеров и картины Джентльмены удачи это большая редкость, как вам удалось. Расскажите. Ой, ну вы знаете, видимо, это был это путь не одного года, скорее так. Потому что я изначально знала, что я буду артисткой. Вот я не могу объяснить, как это было не мечта даже. Потому что, когда в школе говорили, что. А, я буду артисткой, я буду артисткой. Я думала, нет, ерунда, я буду артисткой. Я была очень скромная в детстве, я была очень стеснительная. На утренниках я всегда мечтала играть снегурочку, мне не давали эту роль никогда. Я там максимум, мне дали репетировать лесу, а потом в итоге меня не выпустили. Вот они ошиблись. То есть все происходило вопреки, я правильно Все было вопреки, да. На самом деле у меня все отлично. Я нашла хорошую работу, у меня все получается. Вокруг приятные люди, меня ценят. Я чувствую себя значимой. А усталость подумаешь: перекурю пять минут и все в порядке. Проговорилась. Не история под названием Джентльмены удачи. Они много сейчас говорят. Премьера состоится накануне. Сергей Безруков, Гоша Куценко. Как вам с ними снималось? Но вы знаете, они потрясающие. И самое главное... С Гошей я знакома лет, наверное, шесть. Я когда-то давно снималась в одной картине, в эпизоде. Я еще не жила в Москве. Это снимали в Балаклаве. Ты что, обалдел, что ли? Брат стоит. Да все в порядке. Ваня у нас нормальный пацан. На физфак поступил сразу после школы. Вот, и поэтому, когда мы с Гошей встретились здесь, на всем как я, конечно, день его помучила. Потому что, во-первых, мы с ним работаем в одном театре, в театре Моссовета, но мы с ним ни в одном скидах не пересекаемся. То есть я-то знаю, что он там, а он уже, видимо, забыл, что я снимала из него в фильме. И мы встречаемся на съемках, где я тебя видела. Говорю, Гоша, ну где? Ну вспоминай давай хочешь испортить мою операцию? Говорят, Самой. что Сергей Безруков достаточно бескомпромиссная личность в том плане, что на площадке он делает только то, что он считает нужным. Сергей Безруков профессионал в первую очередь. В этом я убедилась еще, когда пришла на пробы. Все, увидимся. Пока-пока. Как вы радуетесь к концу смены. Вот так. И искали человека, ну, лет до 30, актера. И перебрали просто всех возможных, и то, что хотели, не могли найти. И сказали, а, что опять без руков, а -а -а, ага, ну, конечно, без руков. Потом в итоге поняли, что, видимо, все-таки без руков. Я когда м -м, заходила, думаю, сейчас будет надменный человек, который будет просто подбрасывать текст, не играть сцену. А -а -а -а, ну, видимо, так, потому что, ну что, он утвержден, я очередная, которая пробуюсь опять на эту роль. И когда мы начали играть, я, он играет на 200% даже на пробу. Сергей, а как вам трюк? Спроси стол. А вот скажите, заряжены профессии? Я больная просто по самые уши. Я очень, потому что я к этому стремилась. Не было такого, что я приехала и стала звездой. Или вот я... У меня родители были против того, чтобы я шла в профессию. Они не хотели, чтобы я этим занималась. Я поехала в Киев получать профессионально другое образование, юриста-международника. Mm. Я, на самом деле, когда снялась у Ильенко, 14 лет, в 15 я решила уезжать. Шабля не знается в любовь. Шабля кохается выше здесь смерть. Кто ты? Любая, Жук, Жукова Люба, Жученко Люба-Злюбочек. Не решила ехать в Москву, ничего не говоря родителям 15 лет. Ну и уже, когда все было готово, уже чемоданы были собраны, мама поняла, что что же делать, ее никак не удержать, она пригласила актрису. Наталья вторжина есть, такая актриса прекрасная к нам домой, она знакома с его отцом. Mm -hmm. И вот Наташа меня отговаривала 7 часов. Она говорит, ну, здесь два года подожди, ну, закончи ты школу, ну, подожди два года, потом езжай, поступай. И вот за два года меня обработали так, что выбирай любую профессию, которую хочешь, только не актерскую. Просыпаемся. Ч Чуть не окоченела. Это я еще убавил. Да. Чуть за грим -то? Мои клиенты не жалуются. Я <звы> не относилась к фотографии, нигде я не была ни в агентствах никаких. Слушайте, и... но ну, многие же днями и ночами ходят. Ну вот, видимо, она, знаете, не проб, видимо, вот, не, не знаю, вот, видимо, судьба. И я шла а, меня каким-то образом нашли после выхода вот, молитвы в агентства Манимазепи. Меня приглашали в несколько фильмов в Москву. Но мама не пускала, потому что школа. Я так и не снялась. И потом ну, перестали. Раз пригласили, два, три, отказалась, но ну, перестали приглашать. И потом каким-то образом кто-то нашел и пригласили в картину «Сердце мира». Ее так и не досняли. И я шла по киностудии, и вот так вот меня за руку хватает женщина, говорит, подожди, срочно пойдем, нам нужна героиня, завтра съемки начинаются, девочки нет. Я говорю, куда, чего? И я прихожу, и там сидит режиссер Сергей Алешич, который сейчас в Москве, мы с ним буквально позавчера созванивались, и мы с ним в очень хорошие отношения Сколько наших тогда? Ну так да. вообще, да. Он говорит, я прихожу, он говорит, завтра начинаем снимать проект 100 серии 5 минут до метро называется, для первого канала российского, у нас будет эти тоже. Он говорит, ну ты слишком какая-то взрослая, а я такая... Я же международным учусь, я в шубе в маминой, в таких сапогах наших пили как то как хвост, у меня полный мейкап. Я вот быстро куда-то там умыть весь макияж, сняла эти клубки, там эту дурацкую шубу. Пришла бы так и привязала хвосты. Ну что, нормально, говорит, отлично! Завтра начинаем снимать. Мам, звала? Да, сходи в магазин, значит, список я тебе написала на кухне, и там же кошелек. Иди, хорошо, я пошла. Аркаша! Ни в коем случае одна не ходи. Иди сюда! Ну, иди скорее! Сходи с Дашей в магазин. А что надо? Она Сын! Она знает, что надо. Мать сказала сходить в магазин. Ну? Ну, я только из душа. Можно одеться? Только быстро. Ну, все, спасибо. Аркаш, не одевайся, продавщица оценит. А. Вот я не могу, к сожалению, ответить. Ответьте, а. может, Спилберг звонит. Сейчас расскажу, была интересная ситуация <свят> <за счет свят> Спилберга, да. Сейчас вот переключусь нормально. <свят> а, в театре шла репетиция спектакля, ага. кастинг, а, танцевальный спектакль. А, вот. а мне а, как-то завязались у меня отношения с агентом, через агента, в общем, а, «Мачете-2» должны были <свят> снимать, и мне должны были прислать сценарий, как бы пробоваться на роль... Ну, в этом фильме. Угу. А у нас Wi-Fi ловит только в буфете и мне приходит сообщение там от продюсера Марина, срочно почта. И я бегом вот бросаю сцену с телефоном, возле булочек этих стою, ловлю там Wi-Fi, и подходит там какие-то буфетчицы, Марина, тебя срочно на сцену. Что тебе, Голливуд, что ли, пишет? Я говорю, да, Голливуд. На самом деле, они не понимают, что это правда, а я, а я отвечаю, что сейчас не могу, у меня репетиция в спектакле, я вам попозже отвечу. Что касается вот Ну что, не сложилось, скажите? Ну, вы знаете, если честно, немножко, наверное, не мой формат. Но ведь хочется, правда? Хочется в хорошей картине. То есть Тарантино он на грани. Mm -hmm. Тарантино на грани фола, но он на грани. А мачете для меня это немножко за грани. Вы знаете, вот возвращаясь к Джентльменам удачи, не боитесь, что картина провалится и на самом деле это будет таким Вы грустным знаете, продолжением нет, не боюсь, истории? Потому что у нас не не в полной мере ремейк. Mm -hmm. А это другая история. Это другая история. Да, повторяется сюжет. Там украли шлем, у нас украли доспех. Есть человек, который бандит, и есть человек, который на него похож. Его внедряют. Все, на этом история заканчивается. Вот моего персонажа э, в фильме старых джентльменов его нет. Внутри работает трешкин. Где он? он хочет стать трешкин! Если ты поверишь, то поверят все! <связать> у нас есть возможность, чтобы. Э, Молодежь пошла в кино и повела родителей своих uh -huh. на новых джентльменов, а те пришли и показали им старых джентльменов, и произойдет такой обмен. Uh -huh. Почему бы его не сделать? Конечно. Понимаете? Мне кажется, что это не минус. Это плюс. И не знаю, у нас история снималась честно. Я могу сказать, что все работали на 100%. Не было такого, что ай, быстро отработать смену там и пойти, там поспать. Такого нет. Потому что нужно дольше, работаешь дольше. Нужно тяжело, но работаешь тяжело. Работаем по плану Б. По какому плану Б? Остальных показать. Есть ли какие-то картины, которые вы советуете нам посмотреть? Да, вы знаете, я недавно посмотрела фильм, который вышел уже, наверное, около года назад. А называется Один плюс один. Ой, прекрасный фильм. Да. Замечательный фильм. Вот для меня, наверное, одно из самых чистых впечатлений это один плюс один. Потом мне очень понравился Король говорит. Mm -hmm. Что тоже, я знаю, что у них бюджет очень небольшой был. Они снимали как для себя, как для. Но, учитывая, что они, ну, видимо, снимали с такой любовью, это кино, что оно получилось прекрасным. Mm -hmm. Вот. И из старого кто не смотрел Форест Гамп, обязательно. Да, это классно. Обязательно. Это... Культовые, я даже сказала. Это, если есть возможность, пересмотрите обязательно. Это одно из лучших фильмов. Один из лучших фильмов. Желаем джентльменам хорошего проката. Спасибо. Вам талантливых абсолютно ролей, хороших Спасибо. режиссеров. Спасибо. Будьте да. счастливы. Спасибо, Спасибо. ему тоже. Спасибо большое. Мосты телепродюсер та телеведучий Олександр Цикалов взялся за великое кино. Цього разу інформаційним приводом стала Олімпіада. Історія під назвою в спорті, тільки дівчата має шанс заробити вашу прихильність. Бюджет стрічки 15 мільйонів американських зелених. Ну а зніматися картина, що очевидно буде у Сочі. Що дивитися в українських кінотеатрах гідного цього тижня? Дивіться далі. Один із найбільш очікуваних фільмів фентезі Гобіт неочікувана подорож вже за лічені дні на українських екранах. Історія про мандрівку світом чарівників, гоблінів, чаклунів та гномів вражатиме спецефектами та перенесе вас у інший світ. Тобі розповісти, Коли повернешся. Ти обіцяєш, що я повернусь. Ні, no. але якщо ти повернешся, ти you будеш в для тих, хто любить кіно, і віктора Цоя, теж є що подивитися. Симфодічне кіно потішить не лише музикою, а й уривками з фільмів, де з'являлася легенда. Відпочити зможуть не лише очі, а й вуха, адже пісні гурту кіно виконуватиме оркестр. Цімиті мене все не забувайте про нашу сторінку на Фейсбуці. Вона так і називається кіно з Яніною Соколовою. Ну і пам'ятайте, яким би захопливим не був сюжет? Ваше життя набагато цікавіше за кіно. Побачимось, партнер проекту портал Кінотеатр